В завершении выпуска в Покровский храм Хангаласского района доставили икону святой Матроны Московской. Принято считать, что она обладает чудотворными свойствами. Ранее икона побывала в Алекминском районе и вот добралась до Хангаласского. Все подробности у Саргланы Ильиной. Родилась Матрона в Тульской губернии в 1885 году в семье бедных крестьян. Семья была настолько бедна, что мать хотела оставить ее в приюте, однако ей приснился сон, что на правую руку села необыкновенная белая птица с человеческим лицом и закрытыми глазами, и мать передумала оставлять ребенка, поняв, что это знамение. Много бед и лишений пережила святая, которая родилась слепой, наделенная даром предвидения и исцеления. Каждый человек, приходя к ней, беседуя, получал утешение. То есть она могла утешить, наставляла его в духовной жизни, говорила, в чем причина, и причина не физическая, или в каком-то, если приходили в день пожаловаться, что у них болезни или печали, то она объясняла, почему это произошло в той или иной причине. И уже после смерти люди приходили к ней на кладбище и на могилку и всегда просили и получали также исцеление. Опасаясь гонений со стороны власти за своих родных, Матрона переехала в Москву и жила где придется, у знакомых, у чужих людей. И всюду к ней тянулись люди за помощью, и она никому не отказывала. Прихожане сами собрали средства, и икона была заказана в Сергиевом Посаде. По написанию иконы ее привезли в Данилов монастырь, чтобы сделать киот, то есть раму. И там я подошел к отцу-наместнику, отцу Алексею Поликарпову, архимандриту, и спросил у него частичку мощей для нашего Хангаласского улуса, потому что находимся мы далеко от центра Москвы, и люди не могут всегда прибегнуть. 21 января копии иконы Матроны Московской с частичкой святых мощей повезут в южные настига Хангаласского улуса, начиная с самого дальнего села Исить. Таким образом, каждый житель села будет иметь уникальную возможность помолиться образу блаженной старицы. Матушка-матронушка не оставляет никого своей помощью и покровительством. Люди от нее идут как на крыльях, ощущая исходящую любовь и помощь и утешение. Все приходите ко мне и рассказывайте, как живой, о своих скорбях. Я буду вас видеть и слышать и помогать вам, сказала перед смертью Матрона Московская. Сарглана Ильина, Александр Ярков, НВК Саха, Хангаласский улус.